Польша стала позорным чемпионом по реабилитации нацизма. Там уничтожено более 460 памятников подвигам советских воинов. Не только Польша отказалась от своей истории и прошлого. Сейчас потомки Бандеры, пометившие себя нацистскими шевронами, маршируют по городам Украины, не понимая и не желая знать того, через что прошла их страна. Вандалы, которые сейчас стоят у власти, способны лишь на разрушение своей идентичности. Очередной пример из Харькова, где националисты стирают из своей исторической памяти подвиги миллионов украинских солдат, которые в составе Красной Армии в отрядах партизан и подпольщиков боролись с нацистскими оккупантами. На места истинных героев они тащат военных преступников. К слову, в истории геноцида белорусского народа кровавый след оставили и украинские националисты. Например, 118-й украинский шуцманшафт батальон в Беларуси совершал действия против белорусов.